Мы смотрели. Творение для козы наступило. Тут падает сильно высоко. Угу. Без косы. Очень сильно качается мост. Смотрите, какой шикарный вид. Река Похра. Тут все как они красивые, какие.
Привычный как производит. Интересно, для кого, для чего? Всегда сидит на голове. Ну все, ну давай, давай, пойду посмотреть, давай. Ага. Ну, да, вот мы. Вот. А вы смотрите, какие красивые яблоки. Красные более-менее. Тут же несколько сортов на одной. Да, такие у нас помидоры. Уже нет, сейчас она в пакет. Иду к дяде Лёше и тете Тане. Это мои милые соседи. Я их очень сильно люблю. Уехал по дочке. А что ты? По дочку уехал. Марьям, прям бери Светку. Какие тебе нравятся? Бери, снимай. Хорошо, спасибо. Смотрите, вот эти сухоцветы в прошлом году мне тетя Таня давала. Это настоящие сухоцветы, они растут вот так. Слышишь хруст? Смотрите, какие они красивые.